Как сообщает телеграм-канал «Генерал СВР», минувшую пятницу, субботу и воскресенье президент России Владимир Путин отдыхал и прошел очередное медицинское обследование. Беспокойство как самого Путина, его близких, так и медиков вызывает приступы кашля у президента, а также постоянная тошнота и отсутствие аппетита из-за приема лекарств и специфической диеты на фоне онкологии. Последние несколько месяцев Путин похудел на 8 килограмм. В окружении президента переживают, что заметная в прогрессе худоба и постоянный кашель будут расценены элитами как признак быстрого ухудшения здоровья вождя. Несмотря на отдых и медицинские процедуры, президент получил стабильно утренние и вечерние доклады, а также принял участие в 2 совещаниях в режиме видеосвязи. В воскресенье вечером Путин провел совещание, которое можно смело назвать «разбор полетов», с результатом силового и военного блока. Предметом обсуждения стало крушение многоцелевого истребителя Су-30, который потерпел крушение в Иркутске во второй половине дня в воскресенье. Путин выслушал доклады и попытался выяснить, какая вероятность диверсии в этом инциденте. Получив ответ, что вероятность диверсии минимальная, Путин начал нервно отчитывать практически всех участников совещания, срываясь на крики и переходя на ненормативную лексику. Больше всего досталось несостоявшемуся маршалу Победы, министру обороны РФ Сергею Шойгу. Несмотря на то, что Шойгу был отстранен от принятия решений в Министерстве обороны, он все еще иногда принимает участие в совещаниях с участием президента. Обращаясь к Шойгу, Путин нетривиальными выражениями и речевыми оборотами дал понять крайнее недовольство самим фактом существования Сергея Кожугетовича в своем окружении, в Министерстве обороны и в поле зрения. После отключения Шойгу от участия в видеоконференции, Путин было приступил к другим представителям руководства военного блока, но продолжить не смог из-за приступа очень сильного кашля. Да так, что совещание пришлось прекратить, а Путину понадобилась помощь медиков. Так не ровен час на публике сорвется дед войны, и все, потом проблем не берется. Еще пара-тройка рухнувших самолетов в этом году, и все может закончиться нетривиально. У Путина нервы на пределе. Хотя место падающих самолетов это вполне может быть освобождение Херсона ВСУ. Путину это явно не добавит здоровья. Если вы считаете, что у Путина осталось 2 варианта – суд в Гааге или бесславная кончина в бункере, нажмите лайк. Если считаете иначе, нажмите дизлайк. Спасибо, что подписались и посмотрели ролик до конца. А с нами Бог. Слава Украине!